Сейчас мы с вами поговорим о ремонте наших силиконовых приманок после встречи со щукой. Как видите, обгрызанные хвосты, отдельно хвосты. Хвосты не обязательно щуки отгрызают. Бывает и такая ситуация, что у силиконки уже или от времени, или просто плохо держится. Вот как в этом примере. У силиконки очень плохо уже держится хвост, поэтому уже, как говорится, на соплях, поэтому он очень легко отрывается и можно его восстановить. Конечно, силикон это относительно копеечные приманки, но если есть возможность отремонтировать, почему бы этим не заняться. Вот у меня есть Blue Fox, Mitchell, вот в данном случае Relax копыта. И это Микадо, микадовские приманки. Очень хорошие, кстати, приманки. Такие мягенькие. И не сильно разгрызаются щукой. Такие упругенькие. И в то же время хорошо хвостик играет. Итак, что я хочу сделать? Я хочу показать вам, как можно восстановить работоспособность приманки. Вот, пожалуйста, вот такая вот релакс копыта, вот так вот погрызанный щукой. Мне нравится такая расцветка, поэтому я хочу восстановить. Что я буду делать сейчас? Здесь уже тоже погрызанная она. Эту я отложу, микадовскую, использую хвостик. Что я сделаю? Вот к митчелловской приманке я вот этот хвостик приклею. К блюфоксовской, наверное, этот хвостик я приклею. И к релакс копыта я приклею этот хвостик. Не знаю, посмотрю, что получится. Можно, конечно, и наоборот так, но будет один цвет, а мне хочется, чтобы разноцветная получилась приманка и посмотреть, как она потом будет работать. Но это я уже весной, летом попробую, а сейчас я просто сделаю. Приклею. Так, что мне для этого понадобится? Понадобится ножницы. Вот такой отрезок, обломок полотна ножовочного. И естественный источник огня, которым я буду нагревать. Зажигалка. Спички, зажигалки, без разницы. Этот обломок я сейчас зажму в тиски, чтобы удобнее было нагревать. Но прежде всего я подготовлю приманки. Так, здесь нужно обрезать до утолщения хвостик. Следующим образом берется ножницы и обрезается, чтобы площадь контакта, площадь приклеивания была максимальной. Вот как раз получается как продолжение. Отлично. Здесь мы отрезаем вот эту тонкую часть релакса. Отрезали. Прикладываем немножко не в размер. И отрезаем немножко брюшка. Вот, отлично. Пойдет. А митчелловская отлично подходит. Ничего не нужно изменять. Так, начнем. Итак, я зажал полотно в тиски и начинаю его нагревать. Зажигалкой нагреваю кончик полотна, довольно-таки до такой средней температуры, чтобы можно было расплавить силикон. Беру приманку, силикон и хвостик. И с двух сторон прикладываю к полотну. Для чего я это делаю с двух сторон? Для того, чтобы силикон расплавился и на хвостике, и на самой приманке. И после того, как силикон расплавляется, я прижимаю его друг к другу
хвостик прижимаю к приманке. Либо приманку прижимаю к хвостику, что, как вы понимаете, абсолютно все равно. И какое-то время необходимо подержать, пока не остынет этот пластик. Резина, пластик, силикон. Одним словом, пока не остынет силикон. Вот, пожалуйста. Вот мы приклеили. На ваших глазах преобразовалась приманка. Вот такая приманочка. Сейчас посмотрим, как оно держится. Пожалуйста, растягивается. Хвостик растягивается. Но, оп, оторвалось. Это, следовательно, я мало прогрел. Плохо приклеил. Неудобств здесь нет никаких. Приклеили, проверили. И все. Силикон выгорает, видите? Желательно это делать не в квартире, в гараже, на даче, на воздухе. Потому что силикон довольно-таки вонючая субстанция. И вот когда расплавляется, вот сейчас лучше расплавилась, и лучше сейчас оно склеится. Прямо чувствуется. Я в тот первый раз не прогрел, не дорасплавил силикон. Вот. Сейчас отлично получилось. Буртики выдавились. После полного застывания обрежем аккуратно ножницами, и все будет отлично. Так, один есть. Так, дальше. Вот нам нужен этот разрыв привести в порядок. Газ заканчивается в зажигалках. Снова прогреваем. Вот оно даже само, силикон выгорает, само горит. Коптит, конечно, капитально. С двух сторон прогреваем. И точно так же сжимаем. И удерживаем для застывания. Фу, вонючее. Но менее вонючее, чем когда плавишь свинец. Делать груза. Вот. Есть такое дело. Все, вылечили нашу приманку. Итак, первая приманочка наша готова. Первая силикошка. Возьмемся за вторую. Когда там силикон остается. Долго прогревать не надо, пока он выгорает. Нагревается полотно. Прогреваем, расплавляем силикон на приманках и соединяем. Будет держать, куда оно денется. Отлично будет держать. Подержали. Ну, пока не будем наводить красоту. Пускай хорошенько высохнет. И осталась последняя, третья. Приманка. Тут обрезать ничего не надо. Она и так отлично. Снова прогреваем. Ждем, когда нагреется. И расплавляем силикон. Вот тут чувствуется силикон разный. На самой приманке Таблюфокс на виброхвосте быстрее расплавляется, чем на митчелловском хвостике. Ну ничего. И там расплавилось. Подержали, но пристало, приклеилось. Это не страшно. Если вдруг плохо приклеили, мы всегда можем приклеить второй раз лучше. Итак,
смотрим, что у нас получилось. Вот первое. Вот я растягиваю ее, держится хвостик. Все отлично, все хорошо. Проведем в порядок. Ножницами вот эти оплавленные края обрезаем. Здесь можно обрезать, где мы порез тоже ремонтировали. Все классно. Все, вот. Отлично. Приманочка у нас получилась. Весной попробуем. Так, теперь посмотрим митчелловская, как она себя. Тоже отлично приклеилась. Это еще даже лучше. Приклеилась. Здесь вообще как единое целое. Обрезаем все буртики. Видите? Буртики остаются. Когда мы соединяем, буртики образовываются. Мы их обрежем. Можно этого не делать, но для красоты обрежем. Вот. Отлично. Вторая приманочка у нас готова. И последняя, третья приманка. Смотрим. Не, нормально приклеилась, хоть и по-разному силикон расплавляется, но нормально склеилась. Обрежем, окультурим, как говорится. Берем эти наплывы. И все. Вот. Нет, еще вот здесь более тонкая часть. Вот так вот. Очень мягкий силикон для Фокса. Вот. Все. Есть. Готова еще одна приманка. Все. Вот эти 3 приманочки, на которые я весной попробую поймать рыбу. Хоть это и копеечные, как говорится, приманочки, повторюсь, но тем не менее вы можете добиться такой цветовой гаммы, которую вы ни в одном магазине не купите, и попробовать ловить рыбу, и возможно вы поймаете на нее рыбу своей мечты. Почему? Мне очень нравится, что получилось. Попробуйте. До следующей встречи.